От храпа избавит специальная гимнастика, которая тренирует мышцы неба и языка. Наш эксперт, оториноларинголог, кандидат медицинских наук, врач высшей категории Владимир Зайцев. Как правило, люди борются с собственным храпом исключительно из любви к ближнему, считая, что сами абсолютно здоровы. Это не так. Храп затрудняет вентиляцию легких, создавая дефицит кислорода в крови, а это не только мешает выспаться, но и создает предпосылки к возникновению заболеваний сердечно-сосудистой и нервной систем. Поэтому профилактика храпа – важный шаг в сохранении здоровья. Что же можно предпринять? Держите голову выше. У тех, кто предпочитает низкую подушку, язык во время сна может западать слишком глубоко, перекрывая дыхательные пути. В таком случае можно поднять изголовье кровати на 10-15 см, например, подложить что-то под ножки. Поменять подушку на более высокую – не выход, так как голова при этом будет наклоняться вниз, что только усилит храп. Лучше купите специальную анатомическую подушку в виде валика, которая обхватывает шею. На заметку к храпу приводят проблемы полости носа и носоглотки, алкогольное опьянение, курение, раздражающие слизистую оболочку гортани и глотки. Не спите на спине. В этой позе люди больше всего храпят. Можно вшить в спину пижамы теннисный мячик, чтобы выработалась привычка спать на боку, или подложить под спину свернутое валиком одеяло. Используйте специальные спреи. Ими нужно оросить мягкое небо, и его тонус повысится, а сила храпа, соответственно, уменьшится. Только не забудьте перед использованием посоветоваться с лор-врачом. Необходима консультация и при применении таблеток от храпа и устройств, которые во время сна нужно брать в рот или надевать на нос, чтобы дыхательные пути не смыкались. Выполняйте упражнения. Существует специальная гимнастика, которая тренирует мышцы неба и языка. Возьмите в рот зубную щетку и удерживайте ее с силой зубами несколько минут. Энергично подвигайте нижней челюстью взад-вперед не меньше 30 раз. С силой высуньте язык вперед, примерно так же, как при показе горлу врачу. Повторите 30 раз. Похудейте. При лишнем весе люди также обречены на храп, потому что жир, откладываясь на шее, сдавливает мягкие ткани глотки и уменьшает ее просвет. При снижении веса дыхание во сне становится более ровным и тихим. Источник – Здоровье Mail.ru. Благодарим вас за внимание.